Дамы и господа, на сцене Жан-Мари Бланше! Нужна энергия. И этот человек знает, где ее взять. Его научная деятельность дала толчок к победе сотням тысяч профессиональных спортсменов за 27 лет. Его продукт сегодня покоряет сердца миллионов людей, ведущих активный образ жизни. Человек, совершивший прорыв в современном сбалансированном питании. Разработчик и создатель уникального продукта Energy Diet. Руководитель французской лаборатории Лаборатуар СВМ Жан-Мари Бланше. Дела. C'est la grande forme. Все в форме. Vous m'avez manqué l'année dernière. В прошлом году мне вас не хватало. J'étais non pas en villégiature, j'étais en train de travailler. Не потому, что я не хотел приехать, просто я работал. Parce que c'est bien de se promener, c'est bien de rencontrer beaucoup de gens, beaucoup de cultures, mais il faut essayer d'échanger, de prendre l'essentiel de ces cultures. Вы знаете, очень важно открывать мир, путешествовать, и очень важно встречать разных людей, открывать разные культуры. Et j'ai ramené plein de petits trucs qui sont extrêmement intéressants et qu'on peut transformer, pourquoi pas en poudre. И вы знаете, я встретил за это время очень много разных людей, очень много разных предложений. И вот эти вот все идеи и мысли, почему бы и нет, может быть, их тоже внедрить в порошок. Mais ça, c'est une autre histoire. Но это совсем другая история. C'est l'histoire qu'on est en train de construire, c'est l'histoire dont on parlera dans quelques mois, dans quelques années. Но это история, о которой мы с вами, возможно, поговорим через какое-то время, через 2 месяца, может быть, через год, но не сейчас. Moi, j'aimerais faire un petit retour en arrière et parler de l'histoire que l'on a vécue ensemble. Я хочу же вернуться сейчас несколько времени назад и рассказать историю, как это все случилось. Et j'ai eu l'occasion, il y a quelques années, de la raconter, de raconter un peu ce que j'ai fait. У меня была уже такая возможность поделиться этой историей и рассказать, как прошла эта встреча. Dans plusieurs villes ici en Russie, et j'ai pu découvrir ce grand pays. Вы знаете, я открыл для себя эту страну, вашу страну, когда побывал во многих городах. Il y a des gens qui étaient sur ces congrès où je suis intervenu à Moscou, à Novosibirsk, à Rostov, à Khabarovsk, à Ekaterinbourg. Есть ли в зале люди, которые были тогда на этих встречах, которые проходили в городе Новосибирске, в Екатеринбурге, в Хабаровске? Есть ли такие люди в зале? Attendez. On va voir, on va contrôler un petit peu. Мы проконтролируем, сейчас посмотрим, как это было. Qui était à Moscou? Кто был в Москве тогда на встрече? Pas plus? Все, больше никого? Больше... D'accord. Qui était à Ekaterinbourg? Кто был в Екатеринбурге? Il y en a encore qui sont vivants. Да, есть еще те, кто живы с той эпохи. Qui était à Khabarovsk? Кто был в Хабаровске тогда? Ils sont très loin, et je peux vous dire que c'est très loin, Khabarovsk. Да, Хабаровск далеко, и кто-то тоже очень далеко сидит. Qui était à Rostov? Кто был в Ростове? Ah, yes, super. Супер! Je m'en souviens. Я помню Ростов. Et qui était à Novosibirsk? И кто был в Новосибирске?
Magnifique. Прекрасно. Vous vous souvenez de ces moments où je vous ai raconté le secret du produit? Вы помните тот момент, когда я делился с вами секретами продукта? Da. Donc, en fin de compte, c'est dans les années, je vais faire un petit peu d'histoire, И в конечном итоге, сейчас опять немножко вернусь к истории, c'est dans les années 80 в 80-е годы примерно que j'ai quitté l'enseignement et que je me suis destiné à la nutrition. тогда я начал свою жизнь, посвятил ее как раз проблемам питания. Et dans ces années, je m'occupais beaucoup de sportifs de haut niveau et je cherchais une solution pour leur apporter une énergie complémentaire par l'alimentation. Именно тогда я очень много работал с спортсменами, и стояла проблема о том, как создать какой-то продукт, который даст им какую-то дополнительную энергию. Et c'est important que vous connaissiez cette histoire. C'est Et- l'histoire d'Energy Diet. И вы знаете, очень важно, чтобы вы знали эту историю, потому что это история продукта Energy Diet. Et passionné par la nutrition, donc j'ai mis au point un produit, j'ai conçu un produit spécialisé, destiné aux sportifs de très haut niveau. И в тот период я пришел к тому, что создал продукт, который был специально для спортсменов профессиональных. Et ce produit, il était destiné à des sportifs de très haut niveau qui pratiquaient les sports de combat. И это был продукт специально для спортсменов, которые занимались разными видами борьбы. Le judo, pour ne pas les nommer. Ну и в первую очередь это дзюдо. Et vous savez combien il est compliqué de rester dans sa catégorie de poids et être au meilleur de sa forme. И вы знаете, как очень важно, особенно для этого вида спорта, для разных категорий, держать себя в форме или наоборот прибавить вес или убрать лишний. Et c'est la vraie origine du produit Energy Diet qui après a été utilisé à d'autres fins. И как раз-таки вот из этого продукта потом вышел Energy Diet. Donc il faut savoir que ce produit a 30 ans d'âge. Надо знать, что этому продукту сегодня уже 30 лет. Il a évolué. Безусловно, он эволюционировал за это время. Ce n'est pas un produit qui sort de sa boîte. Это не просто продукт, который вот вышел из этой банки. C'est pas quelque chose d'extraordinaire comme ça qui vient d'un seul coup. Не просто продукт, который мы создали вот так вот и отдали его людям. C'est le résultat de recherche. Это результат поисков. C'est le résultat de travail. Это результат огромной работы. C'est le résultat de nombre d'évolutions dans la recherche des produits. Это результат работы, эволюции над продуктом в течение многих-многих лет. En y mettant de la sécurité complémentaire. Это было очень много дополнительной работы. Et c'est en 1992, И в 1992 году, vous voyez, on fait un peu d'histoire, вы хотели же немного истории? mais c'est avec l'histoire que l'on vit, c'est avec l'histoire qu'on construit. Но история – это часть нашей жизни, так мы строим нашу жизнь сегодняшнюю. C'est aussi pour ça que nous sommes ici aujourd'hui, Именно благодаря истории мы с вами сегодня здесь, в этом зале. grâce à ce que l'on a construit et grâce à l'histoire. Благодаря той истории, которая была, и благодаря тому, что мы уже создали к этому времени. Et c'est pour ça qu'on sera là demain, parce qu'on va construire notre histoire pour demain. И завтра мы будем опираться на эту историю, которую построим сегодня. En 92, donc, parce qu'il y a une grosse croissance, il y a des besoins, je crée les laboratoires SVM, qui sont les fabricants officiels depuis longtemps de ces produits. И в 1992 году была создана лаборатория СВМ, на которой, собственно говоря, и был создан продукт Energy Diet. Et 11 ans plus tard, 92-2003, j'ai l'honneur et l'avantage de rencontrer mes partenaires qui sont ici présents et que je salue et que je remercie. И в 2003 году я встретил моих партнеров, которых я приветствую сегодня, которых благодарю за эту встречу. Aujourd'hui, vous fêtez vos 18 ans. Сегодня вы празднуете ваше 18-летие. Donc ça vous donne le droit à 18 ans de pas mal de choses, c'est la majorité. Это дает вам право делать очень многое, потому что это возраст совершеннолетия. Moi, avec mes partenaires, avec votre société, je fête mes 16 ans. С вашими партнерами, с моими партнерами, с вашими известными партнерами, с которыми вы работаете, вот уже 16 лет я с ними. Alors je pense que dans les 2 ans qui vont venir, on va faire plein de choses pour se permettre encore davantage à partir de 18 ans. И я думаю, что еще какое-то время пройдет, мы сделаем еще очень многое вместе с ними.
Et effectivement, il y a plein de choses qui se préparent. И вы знаете, на самом деле готовится очень многое. Souvent, on pose la question, pourquoi a-t-on choisi un produit à base de poudre? Очень часто задают вопрос, а почему вот был выбран продукт именно на базе, на основе порошка? Bien, quand on se pose cette question, il faut déjà se poser la question, pourquoi on a l'obligation d'avoir des protections et pourquoi on doit conserver les produits? Когда мы задаем себе этот вопрос, нужно задать следующее, что прежде всего мы должны себя защитить, мы должны защитить себя. Depuis la nuit des temps, depuis le début des temps, l'homme a besoin de manger et a besoin de conserver ses produits. С самого начала человечества человеку нужно обязательно сохранять свои продукты питания и пополнять этот запас. Et j'aurais pu vous proposer de vous expliquer toutes les techniques qui existent aujourd'hui sur la manière de conserver les produits. Как нужно было сохранять продукты, чтобы они были в хорошей форме, чтобы они были в хорошем состоянии? J'en ai recensé 26 principales, 26 méthodes différentes pour conserver les produits. Я знаю, что есть очень много методик разных. Я вот посчитал где-то 26, наверное, да, как сохранить продукт, чтобы он был вот C'est в том виде. considérable. Это очень важно. Alors comment conserver les produits? Как сохранить продукт? On peut les conserver par le froid. Во-первых, можно хранить его на холоде. Congélation, surgélation, cryonisation. Не знаю, в холодильнике, в морозилке. On peut les conserver par le chaud. Можно в тепле хранить продукты. Vous savez, les confitures, Знаете, варенье, да? Все les делают boîtes de конфитюры. conserve, Консервы всевозможные. apertisation. Их очень много. Ça, c'est des méthodes par le chaud. Это все методики, которые сохранение продуктов в тепле. Et il y a toutes les méthodes qui sont relativement modernes maintenant et qui sont utilisées aussi depuis très longtemps, c'est-à-dire le séchage, la déshydratation. Но кроме того, есть еще методика, которая называется сушка, дегидратация, которая, собственно говоря, существует тоже давно. Et ces méthodes sont extrêmement intéressantes parce qu'elles ne détruisent pas les produits par la chaleur notamment. Но чем она хороша, эта методика? Она хороша тем, что она не уничтожает те витамины, которые есть изначально в продукте. Les produits en poudre ont cette particularité d'être relativement légers, c'est-à-dire que quand on utilise une poudre, on utilise ce qui nous intéresse. On a retiré la partie de l'eau, mais ce qui reste, c'est les principes actifs, ce qui est intéressant. Что интересно, то что когда мы этой методикой пользуемся, то мы, да, дегидратация идет от продукта, но все основные принципиальные компоненты в продукте сохраняются. Quand vous avez une bouteille, vous avez un actif, une bouteille d'un demi-litre, vous avez un actif, vous avez 1 mg, 2 mg d'actif. Tout le reste, c'est de l'eau. Когда перед вами стоит какая-то бутылочка с продуктом, да, там 200 мл жидкости, и если убрать эту жидкость, то на самом деле останется 1-2 миллиграмма основного компонента, основного активного вещества. Dans un produit comme Energy Diet, qui est très peu en quantité, tout est actif. В продукте Energy Diet, который сам весь в порошке, да, все компоненты, они основные, все компоненты, они активны. Et on va rajouter le liquide. И мы добавляем туда жидкость. Et les méthodes de conservation garantissent justement des délais relativement longs. И как раз-таки вот этот метод консервации, сохранения, он нам гарантирует сохранение всех этих активных веществ, и добавляем мы туда какую-то жидкость. Un autre avantage, c'est que pour fabriquer des produits comme ça, et on est bien placé pour le savoir, il y a énormément de contrôle à l'entrée des produits. И нужно знать, что для создания такого рода продуктов требуется, и он и есть, очень большой контроль изначально уже на уровне сырья. Ce qui me fait dire depuis plusieurs années une phrase qui est extrêmement importante. Очень важную фразу я говорил всегда, и повторю ее еще раз, она очень крайне важна. Dans Energy Diet, on sait ce qu'il y a dedans. В продукте Energy Diet мы знаем, что там есть, mais on sait aussi ce qu'il n'y a pas dedans. и мы знаем, чего там нет. Parce que des analyses ont été faites pour justement éviter les problèmes. Потому что он создан как раз-таки для того, чтобы сохранить все самое основное, и то, что там не нужно, этого нет. Voilà, j'aurais pu encore vous parler beaucoup de cette passion qui m'anime depuis des années.
Я могу очень долго говорить вам об этой страсти, об этой любви к этому продукту. J'ai été, vous ne pouvez pas le savoir, content de vous rencontrer il y a 16 ans. Вы знаете, 16 лет назад мне выпал шанс, мне посчастливилось встретиться C'est un immense plaisir de venir vous rencontrer ici à Sochi. с людьми, с партнерами. И для меня огромное удовольствие сегодня быть здесь, в Сочи, с вами. Sochi, où il y a eu bien sûr les Jeux Olympiques. Сочи – это город, где проходили Олимпийские игры. Moi qui ai commencé ma carrière par le sport, donc je suis sensible à ce lieu. Это меня очень трогает, потому что я человек, который когда-то начинал в спорте. Для меня это очень важно. Et quand on est dans une enceinte comme celle-ci, on doit être animé par cette force, par cette énergie que l'on doit ressentir et que tous les athlètes nous ont donnée ici. И когда мы здесь все с вами собрались в этом зале, и мы чувствуем эту энергию, эту страсть людей, собравшихся здесь, Moi, en tout cas, je voudrais vous donner cette énergie. я хочу, чтобы мы поделились, и я хочу вам дать эту энергию. Je voudrais aussi vous transmettre et continuer à vous transmettre la passion qui m'anime. Я хочу поделиться с вами этой любовью, этим стремлением, этой страстью к продукту. Parce qu'au-delà de l'activité relationnelle que vous faites avec l'ensemble de vos collaborateurs, Потому что помимо той работы, которую делаете вы каждодневно, moi, il y a une nouvelle chose qui m'anime encore plus qu'avant, еще больше меня вдохновляет, больше, чем ранее было. c'est la qualité, Меня волнует качество, c'est la sélection. это отбор. Et je vais vous dire un secret, Я хочу вам сказать такой секрет, поделиться. c'est ce pourquoi je travaille depuis plusieurs années. Именно для этого я работаю очень многие годы. Et on va ouvrir quelque chose, je ne vais pas vous donner d'autres informations, mais on va ouvrir, il y a un événement cette année qui est pour moi extrêmement important parce que c'est la concrétisation de ces travaux. Вы знаете, в этом году будет одно событие, которое откроет очень много. Я больше информации дать вам не могу, но L'alimentation est prépondérante. сейчас питание, рынок питания переживает большие изменения. La manière dont on traite le produit, la manière dont on l'extrait, la manière dont on le resserre est essentielle pour notre santé. То, как мы пользуемся продуктами, то, как мы делаем эти продукты, как мы их сохраняем, это очень важно для нас и для нашего здоровья. Et c'est le message, pour terminer, que je voulais vous faire passer. И я хочу закончить и поделиться с вами следующим. Vous avez connu, il y a 16 ans, un produit exceptionnel. 16 лет назад на рынке появился замечательный, исключительный продукт, Un produit unique. уникальный продукт. On a beaucoup été imité pendant les 30 ans sur lesquels j'ai travaillé sur ces produits. 30 лет мы работали для этого продукта, очень много для него делали. Et nous travaillons aujourd'hui sur des innovations et des choses qui sont extrêmement importantes et que nous saurons partager dans les années à venir. И мы сейчас также продолжаем работать, и мы работаем над новым продуктом, над новыми идеями. И я думаю, настанет день, когда мы сможем поделиться с вами этим, и вы сможете увидеть это все сами. Et c'était le message que je voulais vous faire passer И aujourd'hui. вот этот месседж я хотел вам передать. Merci pour tout Спасибо вам за все, et à très bientôt. и до скорой встречи! Jean-Marie Blanchet.